Найдена была священником Михаилом Сикачинским на своем огороде случайно. А, найдено было две гробницы. Одну передали там куда-то на хранение, в одной из них была... Видимо, это княжеская эта гробница какая-то, но она вторичного использования, потому что ней нашли перстень и, и какую-то печатку, это 14-15 век. Но Михаил Сикачинский... А, все эту гробницу выкопал, перенесли все эти плиты в церкви и установили возле южного фасада. Давайте дальше. Ее все описывали ученые. А сейчас это вот она же там же стоит и на том же самом месте, но прошло много времени. После войны плиты растащили, и в соседних садыбах они лежали, где дорожка, там в сарай, где еще что-то такое. Но когда церковь стали восстанавливать, люди вы же заберите, это святыня, это не можно, да? Вот. И вот собрать удалось все плиты по разному они были в разных столбах Давайте дальше. Это место, на котором был колодец. Колодец описывается всеми историками в 19 веке. Сначала он был очень глубокий, и все считали, что, конечно, вода там из нее нельзя готовить, ее можно, в смысле, готовить можно и пить можно, но ничем другим больше нельзя ее никак использовать. А, а еще считали, э, то есть вот когда-то колодец вычерпали, и там был какой-то такой выпуклый свод. И Максим Берлинский, это историк начала 19 века, писал, что вполне возможно под этим сводом идет куда-то код под фундаменты церкви. И может там спрятаны были перед татаро-монгольским нашествием, спрятаны были мощи святых Бориса и Глеба но никогда там не раскапывали, потому что все время на этом месте, сверху, на, этих, на этом ходу, вот, стояли фундаменты церкви. И нельзя было ничего сделать, чтобы ну, мы можем церковь разрушить. И никогда там не обследовали, но всегда помнят о том, что может быть там, под колодцем, есть какой-то ход, и где-то там мощи святых еще можно найти. Потом колодец потихоньку засыпался. В 60-е годы поставили кольца железобетонные для того, чтобы его вас И когда провели водопровод на гору, его использовали много лет как резервуар, но он постепенно засыпался, засыпался. В 70-е годы уже глубина была его всего 3 метра, а сейчас его и вовсе нет, а на месте его стоит вот здесь. Давайте дальше. Ну, это церковь вот, вот, почти как сейчас ее цель. Братской Божьей Матери, на которой вот Татарин приплыл в, на подол. Но это тоже, это тоже. Но вот очень плохо, потому что она вся, ну, там было темно, да, по а, а, это еще одна икона, которую Татарин пронзил копьем, а потом эта икона кровоточила, и ее очень... И все, и все это... Малые иконы, книги, все жгли наверное, на костре. неизвестно. Это икона 14 века святые Борис и Глеб. Это по такому изображению поставили у нас памятник. Вот. Но это такое иконографическое изображение. Таких икон очень много есть. Тверская школа, еще какая-то школа. Одна, одна из таких икон есть у нас в Музее русского искусства. Уникальная находка. Пряслица в 96 году нашел вот тот Виталий Газюба, который там, там с лопатой случайно, он копнул и даже лопатой его разбили. вот так. Пряслица уникальная потому, что на нем написано целое письмо. В Ижгороде находили такие пряслица с надписями, находили. В 50-х годах находили, в 60-х. Есть пряслица, на котором на боку, а, а этот вот розовый славец, он очень мягкий, можно там иголочкой нацарапать чем-то это. Вот, находили, вы в городе нашли прятницы, на которых написано «невеста», ну, «Невестина», в Москве, ну, из Москвы приезжали. А, потом нашли пряслица, я извиняюсь, надписью «Блядь». Ученые раз разбирались в древнерусских словах, пришли к выводу, что, -что значило, то и значило. А это, а тут, значит, Чупыра пишет кому-то, что ее ногую отдали за кто-то ее взял на бою, набою беспреданного, так да, взял. Вот. А я тут быть не хочу, заберите меня назад на то моя воля. Из этого, вот это пряслица сравнивают по информативности с доистиной грамотой. Во-первых, женщины умели писать в Древней Руси. Во-вторых, такое понятие, как женщина говорит на то моя воля, и это вот все, значит, вот, вот не будет по-другому. Это очень важно, потому что мы вообще очень мало знаем. Ну, об этом ни в школе не рассказывают, ничего. А это очень интересно, вообще вот нравы такие, да, и законы, которые тогда существовали, и которые тогда, при, которые тогда придерживались. Когда я смотрю на наше строительство, я вспоминаю форму. произойдет, то какие-то наказания, общественные работы, кто-то должен платить. И все, а, и какая должна быть ширина дороги в обязательном порядке. А если не будет, то твой дом снесут. И этого придерживались. Вот сейчас у нас что-то такого не придерживается. Видимо, на первом этаже была какая-то лавка. Но у него было очень много детей, а второй этаж был вот жилой Дом сейчас в плохом состоянии, и директор заповедника Елена Вячеславовна хочет куда-то выселить сотрудников, она просто боится. Там деревянные балки, а уровень земли за время существования дома повысился больше, чем на полметра. Потому что там, брат, могила. И каждый год перед праздниками эту дорогу подсыпали, чтобы было хорошо и ездить. И в результате уровень дороги повысился да, на, больше, чем на полметра. И заливает воду и в подвал. Там такой чудесный подвал. Вот, да. Но вот, его надо дом реставрировать, надо воду отводить, надо с ним что-то делать, потому что это единственный кирпичный дом, А вот так Нет. здание и прочее, потому нет. что оно очень узенькое, очень маленькое. Его даже отремонтировать денег не дают. Не дают. Вот власти, видите, какие они у нас прекрасные, наша власть. И вот Понимаете, сейчас это уже... не то, что за, всем, это вот, не за все годы независимости. Это это вот по Киевской области и вы не дали ни копейки. А они не подчиняются Русгородской власти. Они областного починили. Но я вам хочу сказать, что по всей Украине, по всем городам, не выделяют вот в Киевской области не выделяют ни копейки на реставрацию. Ну ладно, этот дом кирпичный, он еще слава богу постоит, да? Но слава богу священники берут церкви и реставрируют. Вот. Но есть же вещи, которые люди сами не могут сделать. Когда деревянный храм, когда только проект реставрации, проект только чтобы спроектировать, миллионы стоит. А у него в приходе несколько бабушек и все. И хоть ты тут и Спасибо, и вот, да. Спасибо. слава вам, Еще одно питание, Микола да. Иречко, а вы чули про такие будинок Артющенко? Да. И да. вы да. можете сказать, и будет он він... Будем говорить, У меня есть сомнения. Во-первых, то место, на котором он стоял, уже там его застроили, во-вторых, Во значит, пожар, и... ну, хотя там грузы были такие дубовые, вот. и вроде бы, но это, сколько я вот пыталась выяснить, дома Плющенко описывали, уникальное такое житло 18 века, но что-то сгорело, по-моему, опять еще вопрос. А вот курганы раскопали за больницей один и один правее туда. Вот, там помню, я даже смотрел фотографии, это были капища, это самое, э, ну, какие-то костры там, говорят, хоронили, ну, жали людей. Вот этот вот, период. Что-то известного или нет? Курган, курган Я видел я там, я там ходил. Они погребальную камеру до открытия, но ничего там не нашли. Но нашли, что этот курган грабили уже, уже грабили перед этим. Но курганы грабили еще тогда же, потому что очень сложно было э, вот наконечники стрел, ножи, металл, металл, ну, метал, бронзу ну, где-то добывать, поэтому грабили свои же. Ну, а потом в начале 20 века. Установлено. Они оставили там бутылку. То есть этот курган грабленный. Они, собственно говоря, почти... Они только нашли контуры вот этой погребальной камеры, они там почти ничего не Ну а потом взяли, срыли оба кургана полностью. Ничего не оставили, хотя бы что-то оставили. Вот это уже мы грабили, Нашу историю. Ну, считается, что исследованы, значит, что по Наприклад, ви знаєте, дуже зачепило питання про вишгородську ікону. Я, наприклад, читала, що Лука написав спеціально цю е, ікону і подарував її для Вишгорода. А потім оцієї оці версії, що вона не знаходила собі місце, я, наприклад, ніде не зустрічала, вперше я таке, таку версію чую. А оскільки я вам скажу, що яка, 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 Лука! вибачте, почекайте хвилиночку. От як Катерина збирала літописи та творила нову історію, так я е, дуже схиляюся до думки, що цю історію навмисно придумали, що в нашій Міжгородської немає. Вона була Вишгородська, Але оскільки її довезли до Володимира, і було відділення, що цю ікону далі не можна везти, а тому її там і залишили. І її перейменували із Вишгородської на Володимирську. Але я вважаю... І мене, мабуть, підтримають ті, хто хоч трошки знайомий з історією, що треба історію все-таки повертати у русло правди, а не надуманих міфів. А наш міф, наша земля історична. І ви знаєте, мені, наприклад, дуже боляче, що наш древній храм, ви самі підтвердили, про Москву згадка була.